Так, ребята, всем привет! В этом видео я начну, пожалуй, с сидушки, постройка сидушки, и я начну с нового, так сказать, варианта постройки. Нашел у себя вот такой вот каремат, и уже повырезал кое-какие детали. Хочу, чтобы на сиденье была такая вот мягкая основа. Соответственно, сверху уже потом уже на этот каремат я буду клеить поролон. Возможно, не такой большой слой. Ну, короче, посмотрю, что с этого всего получится. Сейчас хочу я приклеить вот эти все кусочки. Так, использовать буду вот такой вот клей. Не знаю, хороший или плохой. Просто в магазине ближайшем я не нашел 88 клей. Обычно я эти все вещи клею на 88 клей. Ну, это похоже по составу. В принципе, все они одинаковые. Итак, как вы можете заметить, я перешел уже к поролону. Вот такой у меня сейчас видок. В общем говоря, был у меня такой вот квадратик. Зеленым вот этим поролоном, или как он там называется, я придал нужный вид. То есть, он реально жесткий, но вот можно ним формировать дальнейшую работу. Сейчас я убрал вот здесь вот немного поролона лишнего. Сейчас вот здесь надо будет все залепить. На данный момент вот такой вот вид имеется. И самое главное, что я забыл вам еще сказать. Задняя часть, если вы помните по старым видео, она сильно задрана, особенно вот этот козырек. А этот, ну то есть, получается, когда мотоцикл стоит, у него наклон вот такой вот где-то. Я с помощью вот этого зеленого поролона, я его, короче, придал вот такую вот форму. Она мне сыграет роль спинки, а пассажиру сыграет роль бортика, чтобы он не съезжал. Ну и, соответственно, сверху еще будет вот такой же самый поролон. Вот этот кусочек я оставил для того, чтобы сюда его приклеить. И, соответственно, я его еще вот так вот тоже сформирую. То есть сидуха должна вообще получиться бомбовая. Итак, что-то у меня ничего не получалось с этими клеями. В общем, я набрал клеев. Сейчас вам покажу. Да, конечно, дешевых вот таких вот. Я не знаю даже, что это такое. Не помню, как они называются. Ну, короче, в тюбиках вот этих. Они там по 12, по 13 гривен. Некоторые типа момента по 30 чем-то гривен. Ну, короче, разницы в них нету никакой. Но обошлись мне эти клея недешево. Грубо говоря, я их набрал примерно на 160 гривен. А то, наверное, больше. Наверное, гривен до 200. В конечном итоге на них очень плохо клеился поролон, очень долго клеился поролон. Ну и в конечном итоге я верхнюю часть поролона содрал и решил все переделать. Буквально вчера меня посетила такая мысль, а что если использовать шумоизоляцию с автомобиля? И поехал я в автомагазин, купил шумоизоляцию. В общем, вот такая вот шумка, самоклейка. И я вам скажу, здесь клей намного лучше, чем вот этот покупной. И цена ей, вот это я вот метр этой шумки купил, это 140 гривен. Мне хватит, я не знаю, наверное, на 3 таких сидения. Просто взял запасом, думаю, еще куда-то пригодится. И в конечном итоге вот я все уже обклеил. Болгаркой все сошлифовал, все острые углы. Кто не знает, вот таким вот кругом на болгарку поролон. Вот эта штука, шумка, очень хорошо счищается. Но зато летит потом во все стороны и в глаза тоже, кстати. В общем, я уже сделал
предварительный чертеж для лекала. Состоять сидуха будет где-то примерно с 8-10 кусков. Но мне кажется, уже так неплохо вырисовывается. Ну, для тех, кто не знает, как это делается, в интернете есть много видео, это раз. Ну и во-вторых, я в одном из своих видео рассказывал полностью описание, как сделать сиденье от начала до конца. Я думаю, ссылочку вы где-то увидите сейчас. Ну или найдете его. Итак, ребята, наконец-то я забрал сиденье пошива, так сказать. Я уже наклеил карпет сверху. И вот такой вот мне сделали чехол. Конечно, сейчас мало что понятно. Сейчас я буду его натягивать и покажу, как это все будет выглядеть. Поехали. Итак, в общем-то, сидушку я натянул, точнее сказать, чехол на сидушку. Как вы можете заметить, рама уже покрашена. То, как я ее красил, я расскажу в следующей серии. Но по поводу сидушки, вот что у меня получается. Она сейчас еще не сидит на своем месте, ее надо еще чуть-чуть приопустить. Но я боюсь сейчас поцарапать краску на раме, поскольку она еще сыроватая. Она буквально только сутки высыхает. В принципе, сидушка смотрится неплохо. Когда она сядет на свое место, возможно, она будет все смотреться гармонично. Обошлась мне сидуха в 500 гривен. Вот эти вот ромбы, типа закос под алькантару или что это, я даже не знаю. Короче, это был у меня такой чехол. Достаточно хорошего качества. Ну и, соответственно, вот это с него и пошили. Ну и, само собой, черный дермантин хорошего качества. Ну, как мне человек сказал. В общем, вот такая сидушка у меня получилась. Так, ну и будем потихоньку собирать уже Хонду. Не знаю, как это будет выглядеть в конце. Ну а в следующей серии вы увидите малярку. То есть, как я буду красить раму, как я буду красить колесо и все остальные детали. Все, ребята, не судите строго. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!